Всем привет, друзья! Сегодня я хотела бы с вами поделиться техникой приготовления турецкого йогурта. Думаю, для многих вас будет очень интересно, потому что турецкий йогурт, он очень-очень полезный, считается натуральным пробиотиком, и турки знают об этом и используют его каждый день. Кушают с едой или добавляют в разные выпечки, в еду. Так что, если вам интересно, то давайте приступим к приготовлению и поехали! Друзья, для приготовления турецкого йогурта нам понадобится сахар, буквально 1 ложка. Понадобится сама закваска. У меня вот турецкий йогурт, который остался от предыдущего приготовления. Вот такой она у меня консистенции. В принципе, если у вас нету закваски турецкого йогурта, можете использовать закваску греческого йогурта. Они очень похожи по консистенции. Я знаю, что у Фудмастера есть греческий йогурт, такой вот в маленькой посуде, она продается в Казахстане, точно я знаю. Это, конечно, не реклама, но имейте в виду. Или можете использовать закваску натуральную, любую, которая у вас под рукой. Но вот я сейчас буду показывать, как мы готовим именно турецкий йогурт. Для этого нам понадобится молоко. Молоко, сразу скажу, у меня оно немножко подогретое. У меня натуральное молоко. Вчера я его прокипятила. Ночью, конечно, не успела я приготовить йогурт. И сегодня решила утром сделать. Молоко было у меня холодное, поэтому я предварительно его, конечно же, немножко подогрела, так скажем. Подогретое молоко, оно должно быть теплым, не горячим, не холодным, а именно теплым. И мне нужна вот такая вот взбивалка, чтобы дальше перемешивать молоко с закваской. Так, смотрите, как понять, что температура молока подходит именно к приготовлению йогурта? Я беру свой мизинец, макаю в молоко, считаю до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молоко теплое, и мне, в принципе, моему пальчику комфортно в молоке, то есть не обжигает. Поэтому я считаю, что молоко в правильной температуре, то есть в такой температуре я могу уже готовить йогурт. Если горячо, когда вот стыкаете мизинец пальца, если горячо, то лучше подождать, пока молоко немножечко остынет и примет нужную температуру. Еще такой один немаловажный момент. Желательно йогурт готовить в стеклянной посуде. У меня это такая вот баночка в 2,5 литра у меня тут. Вот, можете готовить в любую другую стеклянную посуду, но вот мне удобнее готовить в банке. Так, дальше что я делаю? Молоко у меня в правильной консистенции, все правильно. Дальше я беру, добавляю одну маленькую ложечку сахара, добавляю в йогурт, в свою закваску, то есть. И хорошенько перемешиваю. Скажу сразу, тут у меня йогурт примерно 3 столовые ложки йогурта на 2,5 литра молока. 3-4 столовые ложки можете добавить. Вот хорошенько я перемешала с сахаром. Говорят, что если добавить сахар, то йогурт как бы хорошо принимает свою форму. Она не становится чересчур жидкой, она бывает именно в той консистенции, которая свойственна именно идеальному йогурту. Вот, хорошенько перемешала с сахаром. Дальше что я делаю? Дальше я свою закваску добавляю в молоко, прошу прощения. Добавляю в молоко. И вот взбивалочкой хорошенько мешаю. Хорошенько перемешиваю молоко с закваской. Друзья, хорошенько перемешали. Дальше я закрываю крышкой плотно. Закрыла плотно крышкой.
Дальше что я делаю? Я беру какое-нибудь одеяло, либо что-нибудь такое такой теплый материал и буду его окутывать. У меня вот такой материал. Хорошенько окутать наш йогурт, чтобы она у нас приняла идеальную форму. Вот именно такая термозащита нужна. Вот я так хорошенько окутываю такие вот материалы плотные. Друзья, вот так вот хорошенько я укутала наш йогурт. Таким образом получается такая вот термозащита. И так как у нас сегодня погода теплая в целом, я ставлю на пол. В целом хочу сказать таким образом: если это зима и у вас включено отопление, да, отопление включено, то поставьте укутанный йогурт возле батареи. Так он должен простоять примерно часов 8-10. Вот. Ну, так как отопительный сезон у нас закончился, и в целом погода теплая, то ничего страшного. Просто ставите куда-нибудь на стол, можете поставить. Ну, так как у нас дома тепло и кухня у нас сторона солнечная, я в принципе ставлю его на пол. И на полу он у меня стоит 8-10 часов. После того, как он простоял 8-10 часов, я его беру и ложу в холодильник на 4 часа примерно. И после этого уже можно сервировать, класть в тарелку и кушать. Это я уже, думаю, завтра вам все покажу и расскажу. Друзья, вот наш йогурт. Я его вытащила с холодильника. Посмотрим, какой он получился у нас сегодня. У нас прошел один день. Получается, вчера я его подготовила ближе к обеду и поставила укутанным на землю. Потом к вечеру я его поставила в холодильник. Всю ночь он простоял в холодильнике. И сегодня я собираюсь вот вместе с вами его открыть сейчас и посмотреть, какой он получился. Давайте откроем. Так, вроде выглядит неплохо. Смотрите, как он держит форму. Сейчас открою его. Вау. Это что-то. Вот такой вот йогурт у нас получился. Сейчас я его положу в посуду. Друзья, вот такой у нас йогурт получился. Посмотрите. Думаю, если еще он где-то денек постоит в холодильнике, будет вообще супер. Вот, посмотрите. Запах просто обалденный. Друзья, если вам понравилось видео, ставьте лайк и не забудьте подписаться на канал, чтобы не потерять рецепт. До скорой встречи и пока-пока!